Как включить микроволновку и духовой шкаф? Нажимаем на мощность. Раз, два, три. Потом нажимаем на сектор время. Раз, два, три. И нажимаем старт. Закончил процесс. И открываем двери. Как включить духовой шкаф? Нажимаем на клавишу. Поворачиваем в левую сторону 2 раза. И выставляем температуру, обозначенную сектором кружочком. Здесь она видна. Для мяса 150-200 градусов. После этого выключаем и выключаем.